что все-таки не хватает нашей стране и фестивалей. Потому что, например, где показывать музыку, свою авторскую музыку э молодым музыкантам, молодым командам, молодым группам, да, которые только начинают свой путь. Э -э -э, изобилие, огромное изобилие талант-шоу, которое... Да, это, конечно, выход. Но я думаю, что не самый лучший. Мне бы хотелось, чтобы наши дети все-таки росли на каких-то в хороших музыкальных фестивалях имели возможность слышать хорошие, уже признанные а, именно а, вживую, да, живыми, живыми концертами, а, чем просто, да, вот какие-то соревнования, да, mm -hmm. которые... Все равно делают штампы. Все равно я не знаю ни одного состоящего... Вот сколько у нас уже за все это время прошло талант-шоу, да, на всех каналах, да, не будем называть имена, каналы и прочее. Я еще пока не знаю ни одного состоявшегося музыканта или певца после него. Видимо, что-то, как говорил Жванецкий, в консерватории не то. То есть, значит, есть какой-то штамп, который мешает потом этим людям творить, быть, идти дальше, ну, чтобы что-то с ними происходило хорошее.